В эфире новости экономики на Якутия-24, в студии Нургуяна Иванова. В 16 российских регионах, в том числе и в Якутии, прожиточный минимум пенсионеров в 2019 году превысит величину прожиточного минимума пенсионеров в целом по России. Самый высокий прожиточный минимум имеют пенсионеры Чукотки, на втором месте Ненецкий автономный округ, на третьем Камчатский край. Далее по убывающей Магаданская область, а пятерку лидеров замыкает Республика Саха-Якутия. Здесь величина прожиточного минимума пенсионера составит 13 951 рубль. В целом по России величина составит 8 846 рублей. Прозрачность предоставления земельных участков можно будет отследить с 1 января на геопортале Якутска. Блок разработан для информирования горожан о предоставляемых земельных участках и обеспечения обратной связи со структурными подразделениями окружной администрации города Якутска. Модуль раскрывает сведения о земельных участках на стадии обработки и обращения заявителя. На карте будут отображены земельные участки, на которые подал заявку претендент. Также будут указаны входящий номер, дата регистрации, статус заявления и характеристики объекта. Внедрение модуля позволит сэкономить время горожан при выборе земельного участка в рамках предоставления муниципальных услуг. Академия наук планирует в начале 2019 года определить основные темы исследований, которые будут нацелены на реализацию майского указа президента и стратегии социально-экономического развития Якутии до 2032 года с целевым видением до 2050 года. Академия наук подписала соглашение о сотрудничестве и совместной деятельности с Министерством экономики региона. В Якутии за 9 месяцев уходящего года объем страхового рынка увеличился на 15,9% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Общая сумма страховых премий достигла 3 миллиарда 400 миллионов рублей. Отметим, что доля страхования жизни в общем объеме собранных страховых премий в Якутии возросла с 25% до 28% и составила порядка 964 миллионов рублей, что связано с повышением спроса населения на инвестиционные продукты страховых компаний. Что касается суммы страховых премий по договорам страхования от несчастных случаев и болезней, то она превысила 418 миллионов рублей. Рост составил 27%. Компания «Ростелеком» завершила строительство оптики в Западную Якутию по проекту «Вилюйский экспресс». Завершающим этапом масштабного проекта стал запуск скоростного интернета в финальных точках – Верхневилюйске и Вилюйске. Строительство оптической линии связи началось в мае 2018 года. Для ускорения реализации проекта компания вела стройку линии с 2 точек одновременно навстречу друг другу – из Мирного и Вилюйска. За 8 месяцев специалистами компании проложено свыше 650 километров волоконной оптической линии связи. Строительство оптики в районах дает новые возможности для бизнеса и государственных учреждений. Теперь им открыты такие сервисы, как видеонаблюдение, виртуальный АТС, виртуальный ЦОД и управляемый Wi-Fi. С апреля 2019 года снизится тариф на пригородные маршруты. Стоимость одной поездки с апреля следующего года в пригородном маршруте, независимо от направления, при оплате наличными составит 60 рублей. По транспортной карте «Спутник» – 51 рубль. Отметим, что на территории городского округа между населенными пунктами применялась тарифная сетка, согласно которой самый дешевый проезд был до села Хатасы, он составлял 51 рубль, а самый дорогой до поселка Кангаласы – 100 рублей. Таким образом, единый тариф по отдельным направлениям снижен в 2 раза и сохранил минимальный размер. Также на пригородные автобусы вводится электронный проездной билет. Его стоимость составит 2500 рублей. До поселка Жатай установлен единый тариф, также 60 рублей. По транспортной карте можно оплатить по 57 рублей. Месячный проездной билет Якутск-Жатай будет стоить 3000 рублей. Поддержка бизнеса в арктических районах Якутии остается в приоритете властей республики. По итогам 9 месяцев 2018 года на местах проведено свыше 6000 консультаций для предпринимателей и лиц, желающих открыть собственное дело. Кроме того, было проведено 4 форума в селе Соскылаха Набарского района, в поселке Батагай Верхоянского района, в поселке Тикси Булунского района и в селе Оленек Оленекского района с общим охватом более 290 человек. Экстремальные природно-климатические условия, низкая плотность населения, предельно высокая стоимость работ, нехватка квалифицированных кадров делают Арктику малопривлекательной территорией для ведения бизнеса, что требует специальных методов государственного регулирования и определяет особую роль государства в развитии арктических территорий, сказал заместитель министра предпринимательства, торговли и туризма республики Максим Прокопьев.
В Якутске откроют школу номер 35. Новое трехэтажное и современное образовательное учреждение рассчитано на 275 учебных мест. Специализированное здание, где будут обучаться дети с ограниченными возможностями здоровья, оборудовано удобными пандусами. Кроме того, установлены 2 специализированных лифта. Финансирование строительства осуществлялось в рамках реализации плана социального развития центров экономического роста в регионах Дальнего Востока. На строительство объекта было выделено 359 миллионов рублей. На этом у меня все. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия-24.